Давайте сегодня вместе приготовим завтрак, который готовлю довольно часто, потому что он выручает. Этих ингредиентов уже достаточно, чтобы приготовить великолепный завтрак, причем такой, что и взрослым, и детям придется по вкусу. Список продуктов оставлю для удобства в описании под видео, так что если что-то забудете, загляните туда. Начнем с овощей. У меня одна средняя луковица. Нарезаю ее соломкой. Вы, конечно, можете нарезать как удобно, кубиком, полукольцами, не принципиально. Сковороду ставлю на плиту, добавляю немного растительного масла и выкладываю лук. Обжариваю на среднем огне до золотистого цвета. А вы любите, когда лук слегка румяный или предпочитаете хорошо обжаренный? Напишите в комментариях. Я, например, люблю довести до легкой корочки. Дальше беру один помидор. У меня среднего размера. Думаю, этого вполне достаточно. Режу крупным кубиком. Если хотите, можете снять кожицу, но я не заморачивалась. Все равно она станет мягкой. К луку добавляю помидор и немного специй. У меня смесь для салатов. Там есть орегано, базилик, сушеный чеснок. Очень ароматно получается. Перемешиваю и буквально пару минут тушу, чтобы все соединилось. После этого снимаю сковороду с огня и пока отставляю в сторону. Это будет начинка для нашего омлета. Теперь яйца беру 4 штуки, разбиваю в миску. Немного соли, молоко. Взбиваю венчиком. Просто слегка перемешать, чтобы желтки соединились с белками. И вот здесь начинается интересное. В яичную смесь я добавляю хлеб. У меня 3 кусочка тостового хлеба. Можно взять батон, можно багет. Разделяю на небольшие кусочки. Перемешиваю, чтобы хлеб пропитался. Кстати, одна из зрительниц недавно спрашивала, что можно придумать из подсохшего хлеба. Вот ответ. Делайте такой завтрак, и хлеб уйдет в дело, и получится вкусно. Спасибо вам за комментарии и такие вопросы. Я всегда читаю и стараюсь отвечать. Возвращаемся к сковороде. Наливаю чуть-чуть масла и выливаю туда яично-хлебную смесь. Равномерно распределяю. По краям кладу маленькие кусочки сливочного масла для нежности. Ставлю на медленный огонь, накрываю крышкой и готовлю 5-7 минут. Когда омлет схватился снизу, переворачиваю его. Я делаю это с помощью тарелки. Накрываю, переворачиваю и снова кладу обратно в сковороду. И вот здесь самое вкусное. Сверху сразу выкладываю луково-помидорную начинку. Равномерно распределяю. Посыпаю тертым сыром. У меня твердый, натертый на мелкой терке. Можете взять любой. И гауда, и моцарелла, и даже плавленый сыр подойдет. Накрываю крышкой и готовлю еще минут 5-10 на минимальном огне. Спасибо, что делитесь этим видео с друзьями. Мне очень приятно, что мои рецепты вам нравятся. Сыр расплавился. Овощи внутри сочные, хлеб пропитался яичной смесью и стал нежным с аппетитной корочкой. Такой завтрак подойдет на каждый день для всей семьи. Детям особенно нравится, только со специями будьте аккуратнее, чтобы не переборщить. Попробуйте приготовить, я уверена, вы вернетесь к этому рецепту еще не раз. Подписывайтесь на канал, включите колокольчик, чтобы не пропустить новые простые и вкусные рецепты. Здесь много завтраков, быстрых ужинов и идей на каждый день. Спасибо, что посмотрели это видео до конца. До встречи в следующих роликах и, конечно же, в комментариях. Приятного аппетита!